Господа, никогда не игнорируйте посторонний шум или посторонний стук, который появился у вас в автомобиле. Потому что, как говорят в народе, хороший стук всегда вылезет наружу. Так вот, чтобы он не вылез у вас наружу в самый неподходящий момент, лучше сразу найти причину его возникновения. Потому что, скорее всего, у вас или какая-то деталь износилась и подходит к поломке, или уже, скорее всего, поломка. Это может быть и треснувший суппорт тормозной, и треснувший, как в моем случае, тормозной барабан. И в самый неподходящий момент вы наступите на тормоз, у вас разрушится тормозной барабан, тормозной диск или какая-нибудь важная деталь, у вас могут пропасть тормоза, вы нажали, педаль провалилась, тормозов нет, все. Вот так лопнул тормозной диск. Можете посмотреть. Вопрос: брать клепанные тормозные колодки или клееные? Вот, господа, ответ. Больше 60% отклеено. Вода, температура, и они отклеились. Поэтому брать только клепанные. Так, промываю все промывкой для карбюратора и потом щеткой по металлу очищаем все. Вот так обработал смазкой медной. Вот это выглядит так. Поставил новый тормозной рабочий цилиндрик и под него смазку тоже брызнул, и в болтики смазку, и полностью сверху сделал смазку. Потом это в собранном виде. Все собрали, промазали. Сейчас установим барабан. Поставили барабан новенький. Все красиво.